Доброго времени суток, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что к нам присоединился, всем доброго времени суток. Итак, у меня чашечка кофе, я с вами сейчас попью и отвечу на вопрос. Кстати, мне прислали удивительное письмо. Я все хочу вам его зачитать, но не получается, понимаете, когда ты ездишь за 100 километров почти каждый день или через день, потому что у меня заканчивается стройка, и скоро я вас обрадую своим очередным видео на эту тему. Да, я сейчас засучила рукава, я купила побелку, краску и многие всякие мелочи, которые я вам сегодня покажу, поделюсь обязательно этими мелочами. И вы знаете что? Я вам хочу сказать, периодически я все равно заглядываю в свою почту. Писем уже не так много, потому что люди понимают, что, например, когда мне пишете о своих рецептах, знаете, о своих болезнях, я имею в виду, когда вы произносите свой диагноз и так далее, я не отвечаю. Я не отвечаю людям, которые пишут, у меня вот такой вот диагноз, там, то. Потому что я не врач. По одной простой причине. Я не врач. Все. Я занимаюсь много-много лет фитотерапией. Почему я занимаюсь этим? Потому что это мне подходит. Для того, чтобы моя семья была здорова. Для того, чтобы я была здорова. Для того, чтобы мои родные и близкие были здоровы. И все. Чтобы знать то, что я знаю. Посмотрите мои видео, я делюсь. Ничего туда прибавить не могу. И ничего оттуда отнять не могу. Это однозначно. Второе. Психиатр пишет мне. Я извиняюсь, конечно, я буду так отходить, чтобы... Психиатр пишет мне. Вот у меня письмо здесь есть. И пишет о том, что вы слышите, когда вы слышите голоса Божьи. Не кажется ли вам, пишет мне психиатр, у меня на канале много великих психиатров, они диагнозы с лихвой ставят. А не кажется вам, что с вами второе «я»? Не раздвоение ли у вас личности? Очень мудрые слова, вы знаете? Значит, дорогая психиатр, занимайтесь своими прямыми обязанностями. Вот выходишь на улицу, и диву даешься. Столько больных людей, нуждающихся в вашей помощи, а не в вымогательстве денег. И они не имеют этой помощи, потому что без финансов вы им палец о палец. Но зато вы находите такой вот канал, как у меня, который действительно успокаивает душу. Если даже действительно кто-то больной, если вы считаете, что я больная, прекрасно, я на это уже реагирую однозначно, потому что таких вы не одиноки в диагнозах. И мне диагнозы ставят чуть ли не каждый день. Когда вам каждый день ставят диагноз, вы привыкаете к этому. Просто привыкаете. И чтобы не быть голословной, я сейчас вам покажу. Итак, заходим на мой канал. Канал Кэтрин Докс. И давайте найдем сообщество. На моем канале вы узнаете, как я пью соду, что я делаю с солью, как я пью воду, как я себя защищаю, сердце, сердечко, сосуды, укрепляю печень, чищу кровь. Все это у меня есть. И вот читаем. Ирина Здравомыслова пишет: спасибо вам большое. Ириша, дай Бог вам здоровья, благословений, и чтобы ваше спасибо вам в 1000 раз вернулось. Лика пишет: beautiful, красивенько. Алианна пишет: дурочка с переулочка. Я же вам говорю, что я получаю вот каждую неделю, вот посмотрите на нее, на вот эту умничку с переулочка. Понимаете, у нее даже канал есть. Там у нее там собачка бегает. Вроде и собака она любит. Вроде добрый, наверное, души человек. Но она может... Вот давайте зайдем к ней. Алианна, да, заходим на ее канал. Но она может зайти вот так вот. Человек рассказывает, делится. Вот у нее 6 подписчиков, да. Вот она к морю тянет, у нее душа, видно. И на лицо симпатичная вроде женщина такая.
И дальше идем вниз. Вот тут вот там у нее собачки. Вот такое видео у нее есть. Какая-то вот поплыла собачка какая-то. Все. Я даже написала ей, какая красивая собачка, и спасибо за веселое видео. Дай Бог вам здоровья, написала я ей. Таким образом показав, что и поставила лайк. Один. К сожалению, я одна у нее была. Все. Понимаете? Я просто таким образом показала, что если вы, извините, я вас уронила, если вы заходите кому-то в гости, поблагодарите, что вас приняли. А если вам что-то не нравится, просто уйдите. Дальше Наталья Киреева. Спасибо, Катенька, за рецепт. Дай Бог здоровья. Дай Бог вам здоровья. Ахмед Ахмедова поставила лайки. Тамара Фадеева пишет. Екатерина, у меня к вам такой вопрос. Он меня мучает. Заболевание у меня есть. С этим не поспоришь. Врачи мне пока не помогли. Да они и не старались. Хотя все возможные методы диагностики я прошла. Результат 0. С большим минусом, пишет Тамара Фадеева. О моде. Так, дальше. У меня кислотность нормальная, изжоги не было ни разу в жизни, даже во время 2 беременностей. Стоит ли мне пить соду как новую надежду на улучшение моего состояния? Мне 70 лет. Тамарочка Фадеева, вам стоит купить книги Ивана Павловича Неумывакина. Сейчас я вам покажу. Вот как раз благодаря Тамаре Фадеевой я вспомнила, что я хотела вам показать свои покупки. А потом вернемся к тому психиатру. Итак, смотрите, первое, что я купила, это книги. Да, дорогие мои, Ивана Павловича Неумывакина нет уже с нами. Он в 2018 году ушел из жизни. И оставил наследие. Сегодня я купила ту книгу, которой в моей библиотеке не хватало. «Диабет. Мифы и реальность». Эту книгу я купила для Татьяны, для Танюши в подарок. Танечке. Она приедет, заберет ее. Дальше. Вот эту книгу я купила, у меня есть уже в библиотеке эта книга «Сода» Ивана Павловича Неумывакина «Мифы и реальность». Ее я купила в подарок одной женщине, здесь моей соседке. Она смотрит мое видео, и она говорит, где ты берешь? Я ей сказала, я тебе подарю, но если ты хочешь собрать всю библиотеку, у нас есть прекрасный книжный магазин на рынке, на улице Мира, замечательнейший, там и газеты, и журналы, и вот такие вот книги, и там все это есть. Дальше. Я сейчас изучаю Бориса Болотова, поэтому купила его книгу «Истины Болотова», вот еще одну книгу, такие толстенькие. Я изучаю подробно. После того, как я изучу, я буду использовать это. Так вот, вам нужно купить эту книгу. Здесь, вот это вот второе издание, есть еще первое, у меня и первое, и второе, это я в подарок купила. Здесь есть все подробно, все написано, как употреблять, что употреблять и зачем употреблять. Но я еще сделаю на всякий случай одно видео. Я часто делаю, я возвращаюсь и буду возвращаться к этой теме, потому что я понимаю, что очень много новых подписчиков у нас, новая интернет-семья. Смотрите, какие я замечательные перчатки купила. Просто красота. Посмотрите, одна перчаточка просто, а цвет какой. Ой, как мне нравится вот этот цвет. Это салатово-мятный. А вот эти перчатки, а вот вторая перчатка, посмотрите. Это специально для сада, чтобы если где-то что-то подкопать, или где-то что-то сделать. Я как увидела, я сразу схватила, я говорю, так, это мне нужно, потому что я постоянно ковыряюсь в земле. Постоянно. И сейчас у меня прибавилось работы, поэтому это мне нужно. Что еще? Ну, сегодня купила вот такой клей, не знаю, для меня этот клей 505 это спасатель. Он абсолютно для всего. Где-то у туфлей что-то упало, где-то на машине, где-то у вас какая-то картина отклеилась или еще что-то. Это у меня 505, вот этот, это спасатель номер 1.
Маркер черный. Всегда покупаю маркер, они у меня быстро заканчиваются, пишу такие напоминалки. Купила еще борное мыло для лица, это своему сыночку. Дальше я выбросила в прошлом году все старые бигуди, осталось без бигудей, купила новые. Что-то меня, знаете, вид старых бигудей стал раздражать. Я люблю, чтобы все было красиво. Я купила новые бигуди. Дальше пошла, докупила вот эти штуки. Я уже показывала, это изумительные, как для того, чтобы готовить на пару. Или просто поставить как вазочку, или просто подставка под горячее, или просто вот такой небольшой разносик. Это многофункциональная вещь. Вот ножки присоединили, и раз у вас уже в кастрюльке внутри подставка для того, чтобы готовить на пару котлетки или манты, или еще что, то, что вы хотите, овощи. Если вам это не нужно, вы можете вот так вот поставить, вот так. Это у вас уже подставка на, под горячее. Я люблю многофункциональные штуки. Вот мне нужно всего 2. Еще у меня одна есть. Всего у меня 3. Одна будет здесь дома, одна будет у меня на даче и одна будет на море. Дальше. Дальше, дорогие мои, вот что я купила. Я купила вот такие вот формы. Я не знаю, делаете вы или нет. У меня есть уже видео, поэтому я не показываю, когда я это делаю. Я делаю такие конфетки. И очень удобно в мягкой форме, в силиконовую форму. Дальше лед. Я часто делаю лед. И тоже очень удобно в силиконовой форме. И еще что я делаю? Я еще замораживаю смеси фруктовые. И тоже как конфетки вытаскиваешь, как маленькое мороженое. Бросаешь в тот же самый сок или в водичку. И это нечто потрясающее. Дальше. Вы точно так же можете замораживать лимонные дольки или сок лимонный, все, что хотите. И потом в водичку бросать, и все. Очень удобные формы, силиконовые. Но я искала специальные вот такие вот, чтобы были клубнички. Ой, малинки. Тогда они приятные, потому что там всякие пингвины, всякие мишки, зайчики. Это все хорошо, но это все для деток. А мне нужны более такие серьезные, летние, веселые летние формы. И мне кажется, вот эти 2 формочки самое то. Вот, так что, Тамарочка, что пишет нам здесь Иван Павлович Неумывакин покойный? Он пишет, что, вот чтобы вам было видно, сода получила повсеместное признание, и сейчас ей увлекаются особенно в Америке, где она применяется чуть ли не против всех болезней. Я спасаюсь содой от многих воспалений центров. Также она утешает боль в солнечном сплетении. Нам указано применять соду 2 раза в день, так же, как и валериан, не пропуская ни одного дня. Сода предупреждает многие заболевания, включая даже рак. Пишет Иван Павлович Неумывакин в главе 2, на страничке 15, в своей книге «Сода, мифы и реальность». И вот что я вам еще хочу сказать. Я вам хочу сказать, Тамара, мы часто видим вот такие тубики, да, внутри таблеточкой. Что это за таблеточка? Почему она шипит? Да потому что это сода. Бывают содовые витамины вот такие. Витамин С бывает просто, бывает В, целый ряд, бывает целый комплекс минералов. Ну, вот это у меня магнезиум. И все это сода. Если этого у меня нет, тогда я простую пищевую соду использую. И мне очень часто пишут такую фразу. Сода вредна. Ту, которую сейчас соду используют, это не сода. Это очень вредно. Я уже разнесла эту теорию в пух и прах. И у меня есть по этому поводу видео. Полезно или вредна?
посмотрите, зайдите ко мне на канал, заходите на канал на мой, нажимаете на меня, на фотографию, заходите на канал, там есть плейлисточки, посмотрите на эти плейлисты, и вы увидите, что эту чушь я полностью разнесла и разложила по крупицам. Дальше. Кто часто простуживается, не забывайте о соде. Потому что вот Иван Павлович Неумывакин в своей книге, вот эта книга моя, я держу ее вам специально. И вот читайте, что он пишет, и я вам прочитаю. При простуде и кашле, остром, хроническом ларингите, других заболеваний верхних дыхательных путей, а также при дыхательной недостаточности, отравлениях парами йода, хлора, хорошо помогает ингаляции содовым раствором. Сода питьевая 1 столовая ложка, вода 1 литр. Воду налить в чайник, вскипятить, растворить в ней соду, надеть на носик чайника бумажную трубочку и подышать паром в течение 10-15 минут. После ингаляции выходить на улицу не рекомендуется, поэтому процедуру лучше проводить перед сном, пишет Иван Павлович Неумывакин. При боли в горле, связанной с начинающей простудой, вот как только начинается, вы видите у вас или у деток, а также при ангинах, фарингитах, ларингитах, стоматитах, рекомендуется делать полоскание с раствором питьевой соды. Сода питьевая 2 чайные ложки, вода 1 стакан. В стакане горячей воды хорошо растворить соду, остудить и полоскать горло и полость рта до 5-6 раз в день, пишет Иван Павлович Неумывакин. Дальше, у кого... Я специально читаю, потому что я понимаю, что не у каждого есть книга, и не каждый в состоянии купить эту книгу. Хотя почему нет? Пока вот есть, видите, в продаже. При насморке на четверть стакана взять пол-литра, половинку или 1 чайную ложку без верха соды, добавить 15-20 капель 3% перекиси водорода, взять одноразовый шприц без иглы, набрать 2-3 кубических сантиметра жидкости и ввести ее в каждую ноздрю с одновременным втягиванием жидкости в себя. Затем слегка продуть ноздри и повторить процедуру еще раз. Одновременно жидкость через решетчатую пазуху во лбу попадает в мозг и вызывает ощущение покалывания. Это значит, что атомарный кислород из перекиси водорода начал активно всасывать мозгом, активно начал всасываться мозгом. Часть жидкости попадает в легкие, что очень важно при астматическом бронхите. Вот что писал Иван Павлович Неумывакин в своей книге «Сода. Мифы и реальность». Дальше Ирина Соловьева пишет: Катюша, здравствуйте, вот вы говорите, зубы почистить и пить соду. А профессор говорил, что чистить зубы нельзя, вот воду можно. Спасибо вам за ваше видео. У него в книге есть, что чистить зубы и как отбеливать. И даже используя и перекись, и соду, Ирина Соловьева. Вот что я отвечу. Дальше что пишет вот какая-то непонятная, даже без имени, Сани, не Сани, дура хайповая, по существу ничего, лишь только засоряешь пустой болтовней канал. Это она мне сказала на тему о маклюре. Я каждый год собираю маклюру и делаю такую, знаете, замечательную растирку для спины для моего мужа. Он был, когда молодой, он активно занимался боксом. Сейчас у него 2 тренировки в день, утром и вечером. И то одна по теннису, вторая уже там пробежка такое, и легкий бокс, да, хотя у нас груши несколько. Одна огромная, красная такая, у меня есть видео, я показывала, вторая чуть меньше. Он все равно тренируется.
Но тогда он подорвал спину себе, потому что он спортсмен, он боксировал за Львовский торгово-экономический университет, он там учился. Ну, спортсмен, понимаете, и до сих пор же он спортсмен. И ему все время нужно вот эти вещи. И вот это очень помогает. Вот это растирание с маклюрой очень помогает. И руки, и спина. И вот это вот на это видео про маклюру, насколько очень полезно, мне пишут, вот опять ставят диагноз. Ну вот что? Сейчас у меня мой редактор на работе, на своей самой главной, поэтому приходится вот мне принимать вот это вот удар на себя. Убираем, блокируем сразу же в мусорную яму, в блок, заблокировать пользователя, все. Теперь этот пользователь уже не сможет никогда и ничего написать мне. Вот так. Изабелла Зорина тоже. Девочки, приветствуйте ее. Красивая, вот хорошая у нас интернет-сестричка. Приветствуйте, благословляйте ее обязательно. Она всегда с добром, всегда с добром. Арт. Здравствуйте. Скажите мне, пожалуйста, а это правда, что сода помогает мужской силе? Опять-таки, в этом видео про соду и в этой книге, которую я показываю, как раз-таки рассказывает Неумывакин и об этом. А как вы думаете, если сосуды чистятся? Конечно. Только имя, не забывайте имя. Дальше, Гульсия Белатова. Благодарю вас, Катрин, желаю вам счастья. И я вам, Гульсия Джан, желаю здоровья, благословений, всего самого хорошего. Манушак Сакасян пишет. Бесконечная моя благодарность вам. Вот что пишет мне Манушак. И я вас благодарю. Я вас благодарю тоже. И, кстати, Манушак благословляет всех, и семью, родных, близких, и всю нашу интернет-семью. Дай Бог вам здоровья, и пусть Господь Бог вам вернет в 1000 раз больше. Вообще, все, что вы мне желаете, дорогие мои, все ваши пожелания, пусть Господь Бог вам в вашей жизни воздаст в 1000 раз. Я всегда об этом прошу. Дальше пишет Изабелла Зорин. А Ирина Юрова пишет. Извините, откуда у вас такая уверенность, что вы даете правильный совет? Корица и глисты. Ирина, вы не дослушали меня. Вот видите как? Вы не дослушали. Там не только корица тоже. Имбирь тоже. И еще вместе с гвоздикой и с кардамоном. Это песня. А еще когда вы черный перец туда добавляете, все. Глисты просто бегут в разные стороны. Но, Ирина, это делать надо в течение 14 дней. Знаю, потому что мальчиков растила. Знаю, потому что детей растила. Поэтому знаю. И вырастила здоровых, без проблем. Отсюда у меня такая уверенность, потому что результат моей жизни так показал. Не покупала никакие химические таблетки. Вообще. Ирина Юрова, извините, я вас извиняю, хорошо. Но все равно вот такие вот, знаете, с издевкой, сарказмом я удаляю, но не блокирую. Ирочка, вы можете писать, только хорошие, добрые, без всякого сарказма. Вот Изабеллочка пишет на тот крем, который я делала от морщин. Вот. Она пишет: спасибо, очень классный крем, хорошо работает, разглаживает мимические морщины. Люблю вас, милая Кэтрин. И я вас очень люблю. Дальше Гуля Ширинова пишет мне, Гулечка: на салат масло не добавляете? Добавляю, Гулечка, добавляю. Дальше. Вы потрясающая дама, пишет Гуля Ширинова. Спасибо вам, Гулечка. Дай Бог вам здоровья. Гуля Ширинова пишет: дорогая Катрин Докс, мой муж сахарник. Можно ему этот салат есть? Вы знаете, Гулечка, ваш муж четко знает, что ему можно, что ему нельзя. Мало того, дорогая Шириночка, я вот буду вам рассказывать, если он сахарник,
сахарник, я имею в виду, он у вас, наверное, диабетчик, да? Вот тут вот, в этой книге «Диабет, мифы и реальность», тут много чего интересного. Параллельно оставайтесь со мной, я буду это все изучать и рассказывать, выкладывать вам полностью, для того, чтобы была и профилактика диабета, ну а те, кто себя уже запустил, те будут знать, как противостоять ему благодаря профессору, доктору медицинских наук Ивану Павловичу Неумывакину.